Здравствуйте! Посмотрите, какое решение мы все-таки приняли. Убирать дымоход или оставить. Ремонт только стоит начать. Вот на кухне справа видите дымоход и твердотопливный котел. Газовый котел слева уже работает. Вот так дровами 2 раза в день по 2 часа я топила этот твердотопливный котел, чтобы весь дом прогрелся. И вот этот твердотопливный котел, естественно, батареи демонтированы старые, да, и он уже тоже отсоединен, занимает очень много места на кухне. Скажу честно, присматривались мы к этому дымоходу очень серьезно. Планировали, может быть, сделать какой-то камин, да, может быть, сделать печку, на случай там, да, отключения, не дай бог, газа. Вот, рассматривали все варианты. Но все-таки все за и против сложились, что надо убирать. А как? Он же через крышу туда, через 2-й этаж проходит. Смотрите, так как этот дымоход не представляет никакой опоры для дома, да, то есть он не в несущей стене, он сам по себе, поэтому надо убирать. Конечно же, все работы начали вести сверху, да, то есть разбирая трубу просто руками, даже без молотка, оказалось все прогнившее. А вдруг бы рухнуло, да? Хорошо, что убираем. Вот, так незатейливо. Да. На чердак 2-го этажа я не полезла вам показывать. Вот, но работы ведутся очень аккуратно. Кирпич, причем мы попросили сложить в стороночку, да, из него потом все-таки, который еще не можно что-то сложить, сделать, использовать куда-то. Поэтому работу, усложняем, да, тем, что надо кирпич не ломать, а аккуратно снимать. На крыше, конечно же, образовалась дыра, ее сразу заделали листом железа. Такой лист кровельный, железный мы не нашли. По фактуре, лет 30 назад его закончили, да, уже производить. Но мы обязательно найдем, пока нержавейкой закрыли листом, дождь не капает вовнутрь. Точнее сказать, оцинковку положили. Вот, в потолке дырку уже положили доски, сверху утеплили стекловатой. На полу замена досок произошла. Конечно же, линолеум и вот это железо все надо будет убирать. Конечно, сделать за один день такую работу — это здорово, потому что один день рабочий, еще дождь шел, крыша была скользкая, я переживала очень. Но все получилось, все хорошо. Вот теперь сколько места у нас на кухне. Так здорово. Все. Теперь дело за кухонным гарнитуром. Полы надо еще поменять. Вот кирпич сложили от дымохода который. Чем бы его еще накрыть? Посмотрите, сколько кирпичей получилось. Достаточное количество. Подписывайтесь, и, может быть, вы мне посоветуете, что из этого, например, барбекю можно сложить или что из этих кирпичей. Если вам понравилось видео, ставьте лайк. Если считаете, что мы поступили правильно, поставьте лайк.